Александр, Ильич, безусловно, всех волнует вопрос: вот а после сокращения кадров, которое произошло в милиции, хватит ли рук для того, чтобы обслужить евро 2012. Добрый день всем. Значит, я хотел бы сразу на этот вопрос ответить коротко и ясно. 1340 человек, преданных сил Запорожской, Луганской, Николаевской Херсонской области, будут прокомандированы для несения службы на проведение Евро-2012 в городе Донецке, Донецкой области. Кроме того, будут задействованы однозначно личный состав нашего гарнизона Донецкого. Это около 3,5 тысяч личного состава будут задействованы на несение службы во время проведения футбольных матчей. А скажите мне, пожалуйста, вот 1300 человек из других областей, они тоже проходили курс обучения иностранным языкам? особую подготовку, Или это просто по распоряжению Министерства внутренних дел в каждом областном управлении, в каждой области нашего Министерства проходили такие же занятия по изучению английского языка. Ну, некоторые владеют другими языками, однозначно они поднимали свой уровень по этим подготовке данного языка. И наиболее подготовленных будут сотрудников к нам направлять сюда нанесение служб. Но сейчас мы уже четко понимаем, что в Донецке едут сборная Англии и сборная Франции. Не секрет, что когда об этом узнали, все, безусловно, напряглись. Будем откровенны, потому что болельщики, именно англичане и французы, самые считаются буйные. Скажите, вы изучали опыт, какие-то психологические характеристики болельщиков, и что будете предпринимать для работы с ними? Для этого наши сотрудники неоднократно посещали страны. Европы, а также Азии, как проводятся футбольные матчи, как настроение болельщиков, как поведение болельщиков. То есть у нас контакты полностью есть. Мы общаемся с полициями других стран. И о том, чтобы сказать, что болельщики Англии или Франции самые настроенные, ну, я бы такого не говорил. Они нормально настроены, и вы знаете, они сюда приезжали, в рамках чемпионата э, турнира проведения Кубка УЕФА лиги Европы и лиги чемпионов играли и нормально более-менее настроены таких особых проблем от них не поступало и по нашей информации то же самое э, они дружелюбные приедут дружелюбно проведут здесь время настроены они более-менее адекватно так что никаких проблем я думаю с ними у нас не будет ну, Центральный аппарат Министерства внутренних дел сообщал о том, что все-таки существуют списки, поданные от Интерпола, где э, есть перечень болельщиков, которым, ну, скажем, нежелательно их допускать к посещению матчей. Сколько, о каком количестве фанов идет речь? Ну, приблизительно в фанах Англии говорили, что действительно проедут там 4000 уже, выкупила билеты. Это англичан. И, из них какое определенное количество будет не допущено, это естественно еще никто не знает, но вопрос по этому в законодательной базе разрабатывается. Мы в прошлом году уже применили статью 25, мы не допустили 106 болельщиков Питерского «Зенита» на территории Украины, это был ну, первый такой, скажу по-честному, эксперимент, который он удачно прошел, и нормально была оценена работа Донецкой милиции по проведению футбольного матча. И на дальнейшем мы планируем однозначно, связь у нас есть, для этого будут здесь работать споттеры полицейские, то есть из стран Англии, Франции и России, которые будут проживать и оказывать нам прямую помощь. А в каком количестве сотрудников иностранных? При 28 человек. 28 человек это, это с начала проведения чемпионата и до конца они будут здесь проживать у нас в Донецке, выезжать на встречи своих болельщиков, объяснять им наше законодательство, как себя вести. Будет у них то же самое, прямая связь со своей страной, которые будет говорить: о, кто, о выезде этих, ну, негативных настроенных болельщиков, какую информацию, и все, они будут нам, то есть это прямая помощь работы нашей милиции. Но они будут выполнять только консультационные услуги, правильно? Они же не имеют полномочий. Не имеют они не помощи, говорят, конечно. иностранные, да. иностранные да. граждан. А вот вы сказали по поводу 106 болельщиков питерского «Зенита». Им э, был запрещен допуск именно на стадион или, в принципе, въезд в страну? Въезд в страну. А какая была мотивация? Мотивация, это была значит, Представители полиции России нам предоставили список 106 человек, которые нежелательно въезд в Украину, угу. как хулиган, болельщик, негативный болельщик своей, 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 своей страны, и вот им было запрещено въезд в нашу страну. Понимаем ли мы, что примерно там за месяц или за неделю до старта евро появятся такие списки и относительно англичан и французов? Ну, это, я думаю, посмотрим. Я думаю, такое должно быть обязательно. Должно быть такое? Конечно, конечно. Сейчас у нас законодательная база разрабатывается по этому поводу. И вопрос поднимается на уровне Министерства внутренних дел, Министерства юстиции разрабатывается. А какой проект, что планирует изменить в законодательной базе? Они в настроенных, ну, агрессивно настроенных болельщиков, mm -hmm. которые стоят в базе который нежелательный болельщик появления на стадионе или вообще в стране, который может спровоцировать и ну, реальные возможности вы сейчас видели какие возможно... какие процессы происходили в Египте, и В связи с этим сейчас более усилится однозначно роль и безопасность на стадионе, служб безопасности стадиона и также работы всех служб и милиции, и служб безопасности. Скажите, вы наверняка следили за жеребьевкой. Насколько вы остались ею довольны? А английские и французские фанаты не самые простые. И вот кого бы вы лично хотели получить по жеребью в Донецк? Не, ну того, кого мы получили, уже, уже поздно говорить. Хорошо, что мы не получили Россию и Сербию. Хорватию. Вот это вот, я думаю, дов... и Польшу. Вот это довольно-таки нормально. А все остальное, я думаю, с этим и мы справимся. А чем прославились сербы, если с россиянами? Ну, агрессивно настроенные и там у них постоянно конфликтные ситуации. Это с опытом. Мы же изучаем каждую и болельщиков каждой страны. Uh -huh. А кстати, вот как идет у вас взаимодействие с польской полицией? Вы же, наверное, неоднократно в одном русле готовитесь да, к этому. неоднократно. Мы были на их базах и Подготовку смотрелись полиции Польши. И они неоднократно у нас здесь были. Ну, в принципе, одинаково идет подготовка, я вам скажу. У них более агрессивно настроенные болельщики. Тем более, я не позавидую, Россия к, к не попала. А так у нас нормальные дружеские отношения с ними. Информация с ними идет совместная. Я думаю, что совместно она будет. С ними интересно работать.